Всем привет! Сегодня я снимаю паранормальные явления. По крайней мере, самые начальные у меня во дворе. Да, и вот что. Я засек сейчас, когда гулял, странный такой грохот. Как будто он за этим домом был. Так было несколько раз. Я уже там ходил, там, представлять, ничего не было. Только стоило мне за стенку уйти, как ничего не было видно. Опять грохот. Не, в самом здании не было ничего, потому что тут у всех просто окна с антизвуком. Со звукоизоляцией. Ничего, такие сильные грохоты. Так вот, смотрите. Странная машина. Машина, смотрите. Она кого-то караулит. Страхово. Ну, ничего не поделаешь. Короче, если я засеку через паранормальное, то я с вами сразу свяжусь. Всем пока. Короче, ребят, как-то странно. Там машина до сих пор стоит. Я уже все здания это обошел вокруг, точнее. Но не вот это само здание, а вот просто оттуда до туда. И вот, туда и сюда посмотрел. А ничего нет. И там я засек какой-то то ли снеговика, то ли шучу. Он похож на человека, это белый халате. То ли это воображение какое-то, я не буду с ним, потому что он прям близко к той дороге, вообще страхово. Вообще там туда не подходит. Мне пришлось обходить. Ну как-то нормально все. Реально кого-то видел. Если хотите, видел кого-то. Просто там вот видел. Вот. В том же белом халате. Вообще прям рука такая поднятая была. Ребята, я не снял-то на камеру, к сожалению. Плюс еще телефон, блин, лагает. Просто страшно лагает. Пойду посмотрю обстановку. Когда вместе с вами. Страхово. Вообще страхово просто. Страхово. Стараюсь делать там ближе. Сливайся и сиди, если вы что-то там видите. Отсылайте мне паранормально. Паранормально. Я одну серию сделаю. Я буду разбирать.
Паранормальные явления. Видите? Уже ничего нет. Зря трясились. Надо бы зайти на эту горку для лучшего обзора. Больше боялся этого человека. Почему? Вот человек. Где это? Опять. Короче. Крики какие-то. Может, это реально паранормальное явление. Я хотел, чтобы в следующий вечер сходил, уже показал всю мою прогулку. Вот. Поставьте лайки. Выбирайте, чего. Первую часть, когда я вот на нем снимал. Или хотите, что вот сюда я вот обошел. Вот, и пишите. За то, что я прошел хэштег прогулка, то, что я показал первое, пишите. Что я показал первое, пишите. Хэштег первое видео. Короче, всем пока. Извините еще раз за то, что я долго не пускаю видео. Короче, всем пока.